Каталонские партии, выступающие за независимость, укрепили свое парламентское большинство по итогам региональных выборов. Впервые сепаратистские силы набрали более половины голосов. В общей сложности они теперь занимают 74 из 135 мест в каталонском парламенте, на 4 больше, чем ранее. Более 55% мест у сторонников независимости. Более 50% голосов за независимость. У нас никогда не было такой прочной основы, чтобы строить то, что страна просит нас строить вместе. Я хотел бы направить сигнал европейским властям. Результаты ясны. Мы, партии, выступающие за независимость, имеем большинство. Мы набрали более 50% голосов избирателей. Каталонский народ высказал свое мнение. Пришло время для переговоров о референдуме о самоопределении. Пожалуйста, не оставайтесь в стороне. На региональных выборах, которые были омрачены пандемией коронавируса, снова доминировали дебаты о независимости, сформировавшие и разделившие каталонскую политику в последние десятилетия. Наибольшее количество мест, 33, получила Социалистическая партия Каталонии, выступающая за единство королевства. Впервые в каталонский парламент прошла крайне правая партия «Вокс». Она завоевала 11 депутатских мандатов.